we are Оставайся здесь, следи за мной и жди сигнала. До приятель. До встречи на той стороне. Проверь датчик сердцебиения. Ты сейчас должен видеть меня. Я синяя точка. Все неизвестные объекты будут показаны белыми точками. Роуч, эти клоуны даже не подозревают, что мы здесь. Давай, потихонечку. Твой тот, что слева. На счет три. Отлично. счет три. Раз. Два. Три. Отлично сработано. Надвигается буран. Делимся. Я возьму тепловизор и буду наблюдать за обстановкой с холма. А ты иди на базу под прикрытием бурана. В такой метели охрана тебя не увидит, пока ты не подойдешь вплотную. И следи за датчиком сердцебиения. Удачи! over. Личный выстрел. Перехвати переговоры. Перехвати ФР. Двигайся на юго-восток и заложи взрывчатку на заправочной станции. Если что-то пойдет не так, переходим к плану В. Машина, речься. Внимание, Машина остановилась. Ты потревожил охранникам. Прячься! Беги, они тебя нашли! Влево! Право! Много шума, Роуч. Они возвращаются на посты. Роуч, заправка к северо-востоку от взлетно посадочной

Тут группа бойцов. 20 с лишним, похоже, идут к тебе. Спокойствие, они просто нашли труп. Где ты, они не знают. Вот и заправочная станция. Ты ее нашел. Я тут еще кое-что перехватил. Насчет спутника. Так, подожди. Ага, похоже, спутник в дальнем ангаре. Беги туда, быстро. Системы контроля. Роуч, меня заметили. Не дергайся и не стреляй. Говорит, майор Петров, находить с и руками. У вас 5 секунд, чтобы сдаться. Роуч, переходи 5, к плану Б. Четыре. Три. Два. Один. Прижмись к стене и жди. Укрываемся за мигами. Идем через предангарную площадку на юго-восток. Тоже слишком под угрозой. Следуем за последнюю точкой на транспорте противника. Встречайте нас там. Прием! Право 6. Это кило 6-1. Вас понял, отбой. Противник сзади! Отрываемся! Быстрее! быстрее! Это образи! Быстрее, Ериты труп! Вперед. 海赢了！我了！ У нас мало топлива. Доложите обстановку. «Вилла-6-1», вы под обстрелом, но почти у цели. Ждите! Быстрее вперед Русские этого просто так не оставят, прольется много крови. Да, и у нас мало времени, чтобы взять ситуацию под контроль. Генерал Шепард. Макаров первым нанес удар. Он уничтожил тысячи людей на своем пути. Только мы знаем, что это был Макаров, но теперь нам никто не поверит. Нужны доказательства. Пойдем по следу. Алехандро Рохас. Не знаю такого, сэр. Он же Алекс Красный. Он стоит за этой атакой. Одна пуля становится причиной ярости целого государства. А это значит... Это наш ключ к Макарову.